что это бытовая продукция, то есть продукция для быта, натурального происхождения, натурального. Многие говорят эко, но вкладывают эко, знаете, как сейчас куда ни низ, везде на надписи, на магазинчиках, эко, эко, эко. А что туда положили? Когда начинаешь читать, то становится совсем не эко. Это натур-продукт. Потому что эта продукция вся без исключения лечебная. Возьмем порошки. Линейка стиральных порошков. Стиральные порошки здесь представлены в сухом виде, и стиральные порошки здесь представлены в жидком виде. Для полирового, для белого белья. И в том числе есть вот такой порошочек, такой килограммовый. Такой порошочек для тюли. Он идет 500-граммовый. Потому что здесь добавлено большее количество кислородного отбеливателя, для того, чтобы вы могли без всякого такого, знаете, напряга постирать свои.